Вашему вниманию представляю анбоксинг Surface Docking Station, прибывшая только что со Штатов. Открывается она очень элементарно. Такая простая коробочка. Сама док-станция. Так, адаптер и инструкция по применению. Блок питания такой массивный, здоровый. Очень похож на само зарядное от Surface. И радует, что стандартные разъемы. Американская вилка. Станция содержит это разъем питания, DisplayPort, 3 USB 2.0, вход на микрофон, выход на наушники, Ethernet, обычная сеть и USB 3.0. Работает это следующим образом. Ходит она очень легко. И очень легко так же само Surface входит и выходит. Если вы даже его немножко неровно поставили, защелкивая станцию, он все станет ровно. Входит все тоже очень легко, без каких-либо усилий. Так, остается ее подключить. И все. Сними сюда. Когда станция подключена и заряжается, здесь есть белый индикатор. Отключаем, он не горит. Задние порты USB 2.0 работают ровно в тот момент, когда мы подключаем Surface. То есть подключили Surface, ваша периферия начинает работать по USB. Соответственно, раздвинули, вся периферия выключается. Так будет выглядеть ваше рабочее место за Surface. На этом все. Спасибо за внимание. Пока.